Ну что ж, друзья, вот я уже и зашел в BlueStacks, снимать я буду с BlueStacks, к сожалению, у меня на телефоне просто не хватит памяти. Я бы снял с удовольствием там с телефона, но нет, у меня нет памяти. Собственно, суть будет одна и та же, что на телефоне, что на планшете, что на компьютере. Вот, для начала нам нужно установить, собственно, сам автокликер. Заходим в Play Store, в поиске выбираем автокликер, ну точнее прописываем, такой капсом случайно, автокликер. И находим первый попавшийся, в моем случае это будет автокликер Automatic Tab. Вы можете установить, например, просто автокликер или автоматический кликер, но я рекомендую все же установить вот этот автокликер. Я им пользуюсь уже не один год, и он мне больше всего зашел. Я там тоже устанавливал много разных автокликеров, и пока что этот самый прикольный для меня. Так, открываем его, и здесь у нас сейчас запросит разрешение на сервисы доступа. Нажимаем ОК, здесь в скачанных сервисах находим автокликер. Здесь выбираем галочку, и нам, точнее, мы сейчас разрешим обрабатывать наши действия автокликеру и наши жесты. То есть он сможет выполнять движения, жесты за нас. Пролистывание, вот тут все написано. Нажимаем ОК, переходим обратно в автокликер. Так, и здесь нам нужно выбрать настройки нескольких целей. Нажимаем включить. То есть настройки одиночной цели, это у вас будет просто один клик. Там он подходит, допустим, для всяких тайкунов, где нужно зарабатывать деньги. Ну, для всяких игр-кликеров, на которых нужно просто кликать в одну точку и с помощью этого зарабатывать деньги. Нам же нужно много кликов делать, чтобы выставить скин, например, на продажу. Поэтому я выбираю настройки нескольких целей. Теперь перехожу в стендов. Собственно, с автокликером мы закончили всю работу, которую нам нужна была. Сейчас я зайду на какой-либо скин. Например, вот здесь есть у меня SM1014 Quake. Перейдем на него, и предположим, у нас в инвентаре таких 1000 SM1014 Quake. Допустим, мы там трейдимся на них, да, закупаем большими объемами и потом их продаем, как я это делаю, например, на своем канале. И, понятное дело, я не выставляю руками каждый скин, я выставляю это с помощью автокликера. Потому что, ну, это убережет вашу нервную систему, это я вам уже на опыте говорю, потому что раньше я когда-то трейдился руками, и это, ну, как сказать, выставлял скины руками, и это был полный ужас. Поэтому, если вы не мазохист, не рекомендую повторять моих ошибок детства, так сказать. Вот. И сейчас мы будем выставлять клики, чтобы они делали нажатие, как мы, по сути. Нам нужно нажать 11 раз на вот эту кнопку плюсика. Каждый плюсик это, точнее, каждое нажатие на плюсик это выставление одного клика. Нажимаем 11 раз. Ой, так, 12 случайно. И просто раздвину его, чтобы было понятно, что где есть. Так, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Замечательно. Теперь переставляем клики на их место, где они должны быть. Точнее, жесты, правильно сказать. Первый переставляем на кнопку продать. Второй на скин. Третий на кнопку выбрать. Четвертый на ввод голды. И 5, 6, 7 и 8 клики мы должны переставить на кнопки, точнее на цифры. То есть получается в моем случае мне нужно выставлять SM1014 за 0.59 голды, потому что это его цена на рынке. И поэтому мы ставим вот эти точки на 0.59. У меня, к сожалению, нет клавиатуры, то есть я снимаю с BlueStacks, я уже сказал, с компьютера, поэтому клавиатура у меня здесь не отображается. Но я вам поясняю. Вы ставите пятое нажатие на точку 0, шестое нажатие на точку, пятое нажатие на 0, шестое на точку, седьмое на пятерку и восьмое на девятку. То есть получается 0.59. Вот так вот у вас будет это выглядеть. Так, девятое нажатие перемещайте на кнопку ОК. И если вы трейдитесь на любом другом скине или вам нужно выставить другую цену, там, допустим, у вас стоит скин 14.50 50 голды, то, понятное дело, просто ставите клики на другое место. Либо там добавляете еще один 9 клик вот сюда, если вам это понадобится. Если у вас там какой-то дорогой вдруг скин, вы там, не знаю, большой трейдер. Так, 9 переставили на кнопку ОК, 10 ставим на кнопку создать и 11 ставим сюда, сейчас поясню зачем. Так, мы прошли весь цикл, получается, то есть я называю одно выставление скина одним циклом, это будет тоже важно. И нам сейчас нужно выставить время задержки, то есть у каждого клика есть свое время задержки. Например, здесь это 300 миллисекунд, ну и везде с самого начала это 300 миллисекунд. Нам нужно это изменить, потому что где-то нужно более 300 миллисекунд, чтобы перейти в какой-то раздел. Так, первый, второй,
Третий клик мы не трогаем. В четвертом клике мы выставляем задержку 700 миллисекунд. Так, нажали. Пятый, шестой, седьмой, восьмой клик мы не трогаем. В девятом клике мы выставляем задержку 450 миллисекунд, если быть точнее. В 10 клике мы выставляем задержку 1 секунду, потому что нам нужно достаточно времени, чтобы игра успела выставить свой скин на рынок. Если у вас плохой интернет, выставьте задержку в 2-3 секунды. В моем случае у меня хороший интернет, поэтому скин сможет быстро выставиться, поэтому я ставлю задержку в 1 секунду. Итак, ну и весь цикл, собственно, пройден. Теперь я объясняю, зачем нужна 11-я кнопка. Это, по сути, обработчик ошибок. Допустим, наш автокликер неправильно сработал, где-то не совершил нажатие. Да, такое бывает с автокликером, но это не приведет ни к чему страшному. То есть, допустим, он там нажал на кнопку «Продать», сюда, «Выбрать» и не нажал на кнопку 4. Кнопкой 5, 6, 7 он вот сюда возвращается и потом случайно нажал на скин. Вот. Что же делать в таком случае? Нам нужно, собственно, создать 11-ю кнопку, которая будет в случае чего нажимать на кнопку назад. То есть вот так вот просто. Выходить из скина. То есть мы нажимаем на скин, перетаскиваем 11-ю кнопку на кнопку нажать. Ой, на кнопку назад, извиняюсь, вот сюда. И поставим здесь задержку в 400 миллисекунд перед следующим кликом на всякий случай. И теперь, если, собственно, каким-то образом перейдет на, точнее, автокликер вдруг не сработает, и вы перейдете на скин, то эта кнопка в конце цикла нажмет кнопку назад. Так, это все вам объяснил, давайте проверим, как работает. Оп, нажалось, отлично. Здесь я уже вам дальше не смогу показать, потому что, опять же, у меня нет клавиатуры. Ну, дальше просто он выставляет, собственно, за 0.59, да. Нажимает ОК, нажимает создать. Обработчик ошибок срабатывается и снова по новой. Вот. Теперь здесь существует такое понятие, как цикл. То есть вы нажимаете на настройки, здесь есть работать отдельно. Это когда просто автокликер работает, он может работать вечность. Вы можете ограничить время работы автокликера по времени, то есть поставить здесь, там, не знаю, 10-15 секунд, минут и так далее. И можете ограничить время по количеству циклов. То есть я вам рекомендую это делать, когда вы будете выставлять скины. Допустим, у вас есть 600 скинов, и вы там поставили автокликер и ушли на 2 часа, не знаю, там чай пить, гулять, неважно. А телефон у вас лежит, и на нем работает автокликер. Поэтому нужно поставить количество циклов, чтобы по окончанию всех этих циклов у нас автокликер перестал работать. Например, если у вас 600 скинов, вам нужно, чтобы автокликер проработал, вся вот эта схема от 1 до 11 проработала 600 раз. Чтобы у вас 600 раз выставилось 600 скинов. Вот. Поэтому мы здесь пишем количество циклов. Оп. Выбираем 600. Ну, понятное дело, если у вас 700 скинов, вы выбираете 700 и так далее. То есть не нужно в точности повторять все, как у меня. Я показываю чисто, ну, с каким-либо там примером, да. Ну все, сейчас я вам объяснил все, что нужно, чтобы выставлять скин на рынок. Вот просто вот так вот выставлять там большими количествами. И сейчас я вам буду объяснять, как эти скины отменять на рынке. Итак, вот такая ситуация, у нас выставлено очень много скинов на рынке, то есть, допустим, вы там неправильно настроили автокликер, и он выставил условно там 300 скинов по цене 6 голды, то есть мне нужно было выставлять по цене 0.60 голды, чтобы продать его на рынке, а автокликер выставил за 6 голды. Но это ничего страшного, то есть вы можете, понятное дело, опять же, вот здесь просто вот так идти и рукой нажимать кнопку отмена. Но опять же, это очень будет долго, очень энергозатратно, поэтому я вам покажу способ намного проще, как это делать. Так, нажму. Нам нужно взять 5 кликов, 5 жестов. Так, 3, 2, 1, супер. Первый жест мы переставляем на первую кнопку отмена, то есть на отмену первого скина, вторую на отмену второго скина, третью кнопку на отмену третьего скина. Четвертую кнопку мы ставим на галочку «Только мои запросы», и пятую кнопку сюда же ставлю. Так, сейчас нажму. То есть только мои запросы в начале работы этого автокликера должна быть вот здесь галочка. Переставляем четверку и пятерку. На пятерке ставим задержку в, ну, например, 450 миллисекунд. Вполне сойдет. Вот. И как это будет работать? У вас, соответственно, будет первый клик отменять первый скин, второй клик отменять второй скин, третий клик отменять третий скин, потом кнопка «Только мои запросы» будет нажиматься один раз, второй раз, и у вас вот здесь обновится панелька скинов, то есть у вас после отмены
происходит вот такая штука, отменен, и вы не можете больше нажать еще раз отмену. Для этого вам нужно будет перенажать, ну по сути вот так вот, это то же самое. Если я нажму с наклейками галочку и уберу галочку, у меня тоже здесь обновится панелька скинов, и у меня снова будет кнопка отмена гореть. Итак, проверим, как это работает, хорошо или нет. Отменил первый скин, второй скин, третий скин, перезапустил. И так по новой, вот. И вы видите то, что это очень быстро происходит. Ну, у меня уже все скины отменились, собственно, вот. И здесь тоже выставляете цикличность, тоже рекомендую вам это делать, либо хотя бы ограничение по времени. То есть в данном случае, так как вы отменяете 3 скина, вам нужно будет количество скинов, выставленных на рынке, если вы знаете, конечно, это количество, поделить на 3. Потому что, ну, здесь 3 обработчика, точнее 3 жеста. Те, кто учили математику, те поймут меня, вот. Например, вам нужно выставить там опять же 400 скинов, вы 400 делите на 3, там получается 133 с остатком 1, выставляете 100, ну 134, чтобы все выставить, вот. И сейчас я вам объясню, как можно ловить скины с наклейками с помощью автокликера. То есть, опять же, это можно делать без автокликера, но с автокликером это будет немного проще. Допустим, вы листаете какой-то скин, точнее, просто сидите на нем и видите то, что какой-то человек выставил за 3 голды, вот здесь скин с 2 наклеечками. О, выгодно, вы думаете вы. Так, какую-то фигню сейчас сказал, выгодно думаете вы, нажимаете кнопку купить, и ваш палец тянется к кнопке подтвердить, и вы видите то, что здесь уже другой человек купил этот скин быстрее вас. Как это происходит? Они просто это могут делать с помощью автокликера, потому что автокликер будет работать быстрее. Выбираем 2 клика, первый клик ставим на кнопку купить, второй клик ставим на кнопку подтвердить, и здесь у первого клика ставим задержку 200 миллисекунд. То есть, если вы будете покупать скин слота с помощью пальцев, вам придется нажать кнопку купить, кнопку подтвердить. Это занимает какое-то время. А если вы будете это делать с помощью автокликера, вы просто держите палец вот на вот этой кнопке пуска. Можно, кстати, переместить вот эту панельку, если вам где-то удобнее, это так, к слову. И, допустим, вы увидели какой-то красивый скин с 3 наклейками за 2 голды, вообще сас. Просто нажимаете на кнопку пуск, оп, все, скин у вас в инвентаре. Ну и да, здесь ставите один цикл в данном случае. То есть вот вы поставили один цикл, поэтому у вас при покупке скина автокликер проработает только один раз. И после этого отключится, чтобы там, ну, не делать лишние нажатия, не переходить куда-то. Вот. И это очень даже прекрасный способ. Я бы тоже с помощью него трейдился, если бы я трейдился на наклейках, там, ну, на покупке дешевых наклеек, дешевых скинов с наклейками, вот. Так что рекомендую вам пользоваться этим способом, если вы вдруг захотите потрейдиться.